Иван Иванович, спонсор и основатель команды Союза молодежи регионов Украины, основного фаворита в турнире по мини-футболу Беляевского городского совета. Чемпионы. 2010 -го года. Чемпионов 2010 года, значит, Иван Иванович, ваши прогнозы на нынешний турнир по мини-футболу, как вы, как ваше видение на победу вашей команды в этом турнире. Я думаю, самое главное, для победы нужно стремление. А для стремления нужна, скажем, целенаправленность и какой-то интерес создать игрокам команды, зрителям команды для интереса посмотреть этот матч. Все ждут, без ждут победы. Мы ожидаем скажем, прилив новых сил для того, чтобы получить хороший достойный результат в городе, а может быть дальше уже там и в районе, и дай бог, если хорошо сложатся наши все преднамерения, которые мы собираемся, скажем, воплотить в жизнь по поводу того, там, допустим даже просто оплаты и интереса игроков, скажем, не только нашей команды, но и всех остальных команд. Потому что мы собираемся, как, скажем, как глава комиссии молодежи и спорта районного совета, мы хотим создать условия для всех спортсменов разных уровней. То есть, если происходит какой-то кубок там, на имя кого-то или имя города Беляев. И, то есть под этот кубок нужно, естественно, залаживать какую-то часть финансовых средств для того, чтобы э, игроки команд, э, получившие этот кубок, смогли в дальнейшем хотя бы ежемесячно получать небольшую скромную зарплату. Это будет интерес для развития футбола, это будет интерес для развития спорта в целом. Вот. Самое главное, что я хочу сказать, это то, что нам нужна поддержка зрителей, нам нужна поддержка болельщиков и, конечно же, в первую очередь целеустремленных наших команд. Каждый из них старается, молодцы. Робтарев все стараются играют для того, чтобы все-таки этот кубок остался у них, так как они естественные сегодня на сегодняшний момент чемпионы 2010 года. Вот такие вот у нас. То есть вы чемпионы 2010 -го года? Это как бы основа, фундамент для как для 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 для, для, для ихнего, как бы шанса на на, на получение кубка 2011 года. Тем более они прошли уже, сказать, треть пути к победе. Э, вчера вчера на пи, на пятом туре на пятом туре чемпионата по мини-футболу они одолели победу над командой Реала. Это уже как бы это треть стоит. победы, да. И уже как бы... Ну, я явно, я явно я уже предпосылки на победу в 2011 году. Но на этом останавливаться не нужно. Одна победа это хорошо. Но, скажем, все победы это еще лучше. Да. То есть, есть желание, я смотрю, есть цель. Эту цель мы должны достигнуть любые любые, скажем, как бы это нам не стоит. Я думаю, ребята с этим справятся, это все, все самые избранные, лучшие избранные игроки города Беляев. Правильно. То есть на достигнутой цели вы останавливаться не собираетесь, да? Получив кубок, допустим, например, если вдруг, дай бог, получится получить кубок 2011 -го года, будете выходить на район, а там, возможно, и на область, да? Мы это более сделаем, э, скажем, юридически правильно, подготовив э, все необходимые документы для того, чтобы клуб э, футбольный клуб хай при участии, непосредственном участии молодежной организации, так как я являюсь ее председателем, мы достигнем, надеюсь, уровня, скажем, ну, я не говорю, там за Украину, хотя бы района, чтобы мы могли достойно показывать наших игроков пытались бороться с разными командами. И, то есть, и для ребят, для э, игроков самих это будет хороший урок и хорошая, скажем, практика в дальнейшем получать такие же кубки, завоевывать их правильно и совсем не Спасибо за интервью, Иван Иванович. Спасибо вам. До новых встреч. Мы вас ждем, приходите.